договорились о каких-то там требованиях и вышли сюда уже вечером. Вот. А сегодня была еще одна встреча с другими сотниками, то есть рада сотники в Майдане с этой организацией, и пытались достигнуть какого-то консенсуса там. Но все это последствия того самого решения, которое было мной принято под РНБО, это еще позавчера ночью. Конкретно моя инициатива заключалась в том, чтобы создать на территории Майдана от его лица национал-революционный комитет, который, ну как комитет национального спасения, который займется задачей Украины на данный момент. Военными задачами, судебными какими-то расследованиями, даже хозяйственными и так далее. Но он должен снова взять все полномочия на себя. Дальше. Национал революционный комитет. Раз. Который не должен ни у кого требовать никакой подтверждения легитимности, потому что Майдан самое легитимное, что есть на территории Украины. Все остальные получают свою легитимность благодаря ему. Второе, объявить народное ополчение здесь. Третье, обратиться к нации э, по поводу оружия. Чтобы люди, потому что это было зимой, и нация помогала Майдану все. Вот покрышек, конфет, сала, заканчивая стволами. И нужно снова сделать ровно то же самое. Мы каждый день получаем информацию о все новых городах. У нас страна как простыня рвется на глазах, а мы хотим требовать чего-то от Верховной Рады или там исполняющего обязанности президента. Мы снова должны сделать только одно – положиться на себя. Если мы проиграем, будет виноват не Турчинов и не Аваков. Будем виноваты мы. Да. Конечно, и отправлять людей и в регионы, и по месту для решения. Какие Что? Какие Смотрите, сегодня была группа сотников, достаточно большая, которая, которая погодилась полностью с этой, с этой моей пропозицией. Но была другая часть, требования которых были более лояльными. Ну, есть доставка Авакова, выдать оружие населению ну, на ограниченный срок, там, на декаду, на 10 дней. А у меня не ограничено, потому что мы Путина не победим за 10 дней. Там в сумме было, ну, наверное, там человек 50 было, лидеров сотников. А? Я не смотрел, в кого, сколько конкретно там. Там были сотники одни, другие, пятый. Я был от своей организации.